родина. Все говорят об этом. Но что же подразумевается под этим словом? Место, где ты появился на свет? Страна, где прошло твое детство? Или, быть может, где ты встречаешь старость? Нет. Родина не определяется местом жительства и рождения. Настоящая родина – это место, где человек чувствует себя частью этого места. Та страна – туда, куда человек стремится возвращаться независимо от возраста и обстоятельств. Родина – тот уголок, который мы стремимся сберечь, защитить и сохранить. Там, где нам хорошо и свободно. Где мы можем быть самими собой. Защищать и любить родину – это обязанность каждого человека. И не национальность и место проживания определяет это, а внутреннее ощущение. Накануне большого праздника коллектив Дворца культуры «Фархад» сердечно поздравляет всех с Днем независимости Республики Узбекистан. Пусть свет счастливой путеводной звезды ведет нас всех навстречу радостным событиям, надеждам и мечтам, к успеху и процветанию. Давайте будем гордиться, что мы узбекистанцы. А сотрудники Дворца культуры «Фархад» предоставляют вашему вниманию стихотворения, посвященные родине. О мой родной Узбекистан, полей бескрайних караван, ты самый солнечный, красивый, гостеприимный край любимый. Твои цветущие поля и вдоль дороги тополя, сады, леса, гор снежных башней, которых нет на свете краше. Все говорит о красоте земли великой доброте. О мой родной Узбекистан, Ташкент, Хива и Андижан, какими стали города цветущими, как никогда. И каждый город твой музей, и в мире нет людей добрей. А как умеет твой народ трудиться, на заре встает, чтоб собирать твой хлопок нежный, он золотой, хоть белоснежный. Мой теплый край, моя любовь, тебе мой ум и плоть и кровь, тебе мой труд, стремление, страсть, возьми же все тебе во власть. Тебе я все отдам, цвети, и городами ввысь расти. Пусть в небе над тобой покой, и воин народ не знает твой. Я всем народам разных стран прославлю тебя, Узбекистан. Сурэнь дейді азат күшден юрт қадрын. У айтады шадан иткендір парваз. Лалалар хам якши курар кыр адрын. Бу заминда ардат ирур истиклал. Хар кунгелге ашияндыр истиклал. 29 yosh muborak senga. Navqiron, jonajon, xur O'zbekiston. Bir hovuch tuprog'ing Ka'badir menga. Ajdodlar ruhi yor, jon O'zbekiston. O'zligimga maqom berdi istiqlol. O'zbegimga imkon berdi istiqlol. Yangi O'zbekiston noming muborak. Har urganda har on sen bilan yurak. Vatanga muhabbat shu bo'lsa kerak. Bo'ynimda tumorim bo'ldi istiqlol. Bir iliq shamoldek yildi istiqlol. Sen qudrat manbai, shavkat mushoni. Saodat atalmish gulshan maskani. Ardog'im jonajon O'zbekistoni. Buyuklar qoldirgan mozi qo'rg'onim, dunyolar toliying ko'rib bo'ldilar, xalqimga muborak bo'lsin istiqlol